Вот сегодня 4 ноября, сегодня пошел искупаться. Вот такая погода, 18 градусов плюс, вода 16 градусов. Вот сейчас искупался, вышел из моря, вот столько народу у нас. Вот народу столько у нас. А вот это я на море. Видите, мокрый еще. Мокрый, видите, еще. Тоже может хотел искупаться тоже на у нас вот такая погода, 4 ноября, еще купаюсь. Вот. Ну, сегодня погода просто хорошая, 4 дня пропускал, не ходил. Девчонок человек, не знаю, куда-то ушли. Ну, они там на концерт пошли, концерт смотрят, я не пошел. Все, до связи, дорогие, до связи.